Ну, ушо, ребятки! Здравствуйте! Привет всем! Здравия желаю! Салам алейкум! Сейчас моросилку убавлю, а то что-то она у меня тут расчувствовалась, разверещалась. Маргат! Надо менять телетойпер. Без него тоже скучно. Кочегарку затопил. Сегодня уже в фуражке. Видите в какой? В зимней. В шапке. Холодно! Брох! Сегодня снегопад обещают. Посмотрим. Ну чё, о чё, ворочё. Вчера раскидал, разобрал. Где-то что-то не открутилось. Там вот не открутилось. Сейчас будем откручивать. Не открутится. Будем ломать. Что делать? Крыло надо снимать. Потому что вот в этой зоне, как мы все знаем из моих предыдущих видео, кто не смотрел, смотрите, подписывайтесь. Все ссылочки я сброшу на Дзен. Что у меня? А у меня больше ничего и нет. Надо, кстати, развиваться, а то развиваться. Некогда вот с такими автомобилями. Когда тут развиваться? Вчера он вытащил, смотрите, 2 губки. Это вот здесь в пороге 2 дырки закрывали. Ну ладно. Это чтоб не дуло, когда водитель едет за рулем, чтоб не продуло его. Заткнул он, видимо. А вот этот паршивец так и не откручивается. Я его вчера, говорю, грел, млел, целовал, стучал. Сейчас попробую болтовертиком аккуратненько на двоечке бабахну его. А тут верблюд. Вот эту сейчас надо как-то попробовать. Вот здесь вижу 2 держака. А вот тут, сейчас посмотрим, может внутри там. Это я тоже вам показывал вчера. Тут варить, подварить. Ну, здесь, кстати, не так все плохо. Я тут убрал билиберду, которая тут была еще на заводе намазана. Не так все и печально, я вам скажу, друзья. Здесь вроде бы вачело ей не прилетало. Ну, как минимум сильно не прилетало. Вот здесь, вот здесь есть, да, чуть-чуть. Вот тут есть 2 заломчика. Или это так герметик узкоглазые разложили. Но они, кстати, вот по этому поводу и на заводе не парятся. Сейчас никто по этому поводу не парится. Им вот эти идеальные линии, они вот здесь возьмут кисточку, вытрут просто так. Раз на ней остается, он чик-чик и смазал. Вот здесь также. То есть определить идеальный, ну, по крайней мере, вот здесь точки стоят под завод. Тут нормально все, хорошо, отлично. А здесь не очень. И тут-то вот тоже не все так. Ух, там не надо. Будет домкрат убрать и ставить в ведро. Ковш. Подгонять экскаватор и грузить песок в самосвалы. Там, я чувствую, немало его набралось за годы эксплуатации этой машинки. Блин, вот эта дыра, конечно, она в салон идет. Вон, видите мой палец? Это вообще неприятная канитель. Неприятная. Это она собака драная. Ну тут что, точечно буду работать. А как еще-то? Всю машину заново, что ли, сочинять? И так тут предостаточно дел мне. И там, и здесь, и везде. Ну ладно, все. Вступительная часть видео сделана. Япошки, конечно, молодцы. Вот на Сузуках, ну как молодцы, в кавычках молодцы. Чтоб переднее крыло снять, надо тут все разобрать. Добраться вот до этого злого. И, соответственно, остальные другие крепления штатные, которые присутствуют. Но это еще полбеды. Вот на Citroёn, что-то я там помню, на C5, C4 вроде, или C5, какой-то такой космический, у моего соседа по гаражам был. Вот там вообще с передним крылом что-то французики перемудрили, переборщили. Но они любят такой билибердой заниматься. Вот такой фигни, конечно, от японцев я не ожидал. У них обычно все в полевых условиях можно сделать.
А тут, кто не знает, может и поломать и крепление, и здесь вырвать, и тут, и там. Бывают под стекла заводят, вот на Сузуках, на других еще. На Гранд Витарах такая же фигня, пока в жабо все не снимешь, крыло переднее не снимешь. Ну, блин, могли бы и попроще сделать. Ну, ладно, это так, снова лирическое отступление. Ну, чё, дети смотрят. Обломился, тварина. Даже не напрягался. Меньше полбаллона в компрессоре. Болтовертиком аккуратненько на кнопочку. Стал нажимать. Вон там вся вкуснятина. И падла обломился. Вот я ненавижу вот эти залупы, которые... Блин, я все-таки выразился, да? Которые потом сверлить, резьбу нарезать. Вот оно мне надо, блядь. Мне других дел как будто нет. Зука. Ладно. Успокоились, едем дальше. Вот так вот без крылышка тут все у нас выглядит. Вот так максимально. Оу, а что? Это вообще... А усилитель-то там живой? Поддамкрасник заколотил, короче, внутрь. Нет, все мертвое. Мертвое все. А значит, дядя Леша не зря взял. Я тут уже вон насверлил. Высверливаю. Конечно, сверлится так. Сложновастенько. Такими сверлами вон загубил целую пачку. Не берет такие сверла. Причем это не китайские, это я брал хорошие. Сейчас пойду к дяде Коле, буду слезно просить его, чтобы он мне поправил их. И вспомнил, что у меня в арсенале вот такое же есть сверло. Немецкое. Немецкое. Фашисты не делают таких. Немцы делают хорошие. Так вот. А вот так вот красота. Тут подсверлил. Здесь подготавливаю. Там с внешней стороны тоже. Здесь уже вот ряд прошел. Такая вот стружечка получается красивенькая. Это вот от сверла, которая... У него грани идут по-другому, короче. Я уже показывал, видите, оно бабочкой сделана, заточка у него. Такая вот своеобразная, интересная. Вот. Его тоже можно поправить, но надо иметь на это навыки. Я, честно, не умею ни тем более вот это сверло поправлять. Это фирма. Я показывал. Распространенные. Верчевские такие хорошие. Блин, дорогие. Я тогда их брал еще что-то по 1000 рублей за штучку. Сейчас даже не представляю, сколько они стоят. Надо, кстати, посмотреть, поинтересоваться. А так компания хорошая, много чего полезного для кузовни выпускает. Ладно, руки отдохнули, сверло тоже. Пилю, сверлю дальше. Конечно, блин. Работуна прибавляется, как и со всеми бывалыми автомобилями. С каждым... Ну ладно, с каждым получасом, скажем. Хотел сказать, с каждой минутой. Каждую минуту. Да, что, я от нее практически... Вон, смотрите, что высыпается. Я тут уже убрал целую кучу. Заглушка даже отвалилась. Это откуда она вылетела? Видно, что здесь тоже сгнило. Под заглушечкой. Мясцо. Везде мясцо. Буду срезать до тех пор, пока не появится новый, вернее, чистый металл без ракообразных краплений. Может быть, даже часть этого порога внедрю. Он мне понравился. Там все чистенько, хорошо. Кайф. И по низу все обработано. Я говорю, эти машины ездят, похоже, по дорогам, где их моют с мылом.
У нас бы, если так было, тоже бы никто не жаловался. Даже бы на наши всеми обсуждаемые «Жигули». Если бы у нас дороги были не такие вот красивые, машины бы жили в 2, а то и в 3 раза дольше, чем на сегодняшний момент, час. Быт автомобильный. Ну и сюда я залез. Смотрите, тут какая беда бедовая. Снял вон то заглушку пластиковую, на колесе лежит. И честно прозрел. Сюда ударил чуть-чуть молоточком маленьким, чтобы ржавчинка отвалилась. Она, соответственно, отвалилась. И образовалась вот такая вот дырда, трещина. Тут я показывал уже. Ну и еще я больше чем уверен, будет много здесь чего интересного. Да, там тоже прям капитал-шоу «Поле чудес». А здесь вот так вот, ребятки. Поехали. А это что за крокодиловая такая приблуда тут? Из кожи, что ли, сделано? Вот это кто-то прикололся. Крокодиловая машина. Нормально. О, братан, попадос, что это такое? Ладно, вот так чик-чик задвинем, все, отремонтировали. Четенько, все, зазорчик даже. Ребятки, спросите меня, а что ты, Ваня, сегодня сделал за целый день с 8 утра? А ни хрена. Подстригся. Вот. Все самое основное, что я сегодня сделал. Но у меня на все на это ушло 30 минут. Ну, с заездом, с выездом, бог с ним, 40 там возьмем, рядом с домом. Вот и все, что полезное я сегодня сделал. А по машине целый день. Я высверливал эти дырки. Ну, тут сверла уже я и тренировался, их сам точить. Так как дядя Коля свинторезил пораньше сегодня. Ему надо было, вернее, надо завтра на смену, на работу, на вахту, на сутки. Поэтому он решил пораньше уехать. Тут сверла уже у меня не сверлят. Там я высверлил все, слава богу, у меня в арсенале есть сверлышко вертовское, которое я вам показывал. Но здесь удобно. А тут вот шуруповертом не подлезть. И дрелью аналогично. Но дрелью нельзя, надо им работать на малых оборотах. Если на больших оборотах, то сразу запорите его. С этой, с внешней, тут с внешней, там с внутренней, короче, дырок, я не знаю, сколько сегодня насверлил. Это белиберда. Сюда я так и не приступил к работе. Максимум, что я там сделал, еще залез вниз в яму. Попытался открутить топливные трубки, так как они проходят вот в этой зоне, где здесь образовалась вот такая рыжатина с дырой уже, которую я тут постучал молотком. Но я не сильно, я так всегда и проверяю металл. Если молотком маленьким пробивается, значит, что там уже не металл. Значит, там надо как минимум латку делать. Что еще я тут? Попримерял задние подкрылки. Представляете, целый день ушел. Ну, снял вот здесь с лючка тут вон тот пластик. Я вам уже все говорил. И больше-то ни хрена. Ну, дровишек нарубил. А куда весь день ушел? Вот реально спросите меня. Я не восседал тут на троне. Максимум на 15 минуточек поднялся, покушал. Друзья, куда время ушло? Блин. Вот так вот день прошел. Время 8 часов вечера. Ну, уже как бы хватит. 12-часовой рабочий день не у каждого есть. 8 и то уже тяжеловато. А в таких вот условиях не всегда это полезно даже для организма. Так, ну что, я дефектовку еще провел. Там, здесь подлез, тут расковырял, тут посмотрел, здесь еще примерился. И снова до сварки дело, ребятки, еще не дошло.
Даже здесь бы я сейчас все вырезал в этой зоне, то есть в пороге, я бы уже тут сварил, наверное, полпорога как минимум. Ну, не сварил бы, но подогнал бы уже составные запчасти. А тут мне нужен вот этот сапог, который весь конченый, ну и он в мясо, и его просто тут нет уже, все, нет, как минимум вот в эту зону. И я что сверлил и не досверлил. Хочу вот как-то так рубануться, вот так и вот так. Здесь смотрю, точек здесь сварных больше нет по внешечке. Мне главное, вот от этой зоны я вот так его срежу и туда также буду внедрять. А отсюда я погоню уже то бревно. Сейчас кто-то из подписчиков, друзей, товарищей, ребят, девчат спросит: Ваня, а что ты вала-то за это делаешь? Возьми вот так, выстриги и так, и у тебя почти там только кусочек останется варить. На самом деле я так и хочу сделать. Еще раз нужно будет согласовать с владельцем автомобиля, так как он хочет вот эти новые миллиметровые, оцинкованные. Металл хороший, но сюда надо будет подгонять. Сюда нужно будет подгонять. Здесь уже, если все высверлить до конца, я практически уже, ну там плюс-минус, конечно, вот по этой зоне хреново, очень хреново сверлить. Я здесь все сверла-то и позапарывал. Вот эту еще всю площадку надо будет отсверливать, высверливать. И я так прикинул, подумал, в моем случае это, возможно, будет и проще вот так сделать. Тут кусок, там внедрить уже миллиметровку, так как здесь 0,8, это просто крышка. Тот скажет, это же порог. Ребят, здесь 0,8, тут он из 3 частей состоит, поэтому здесь 0,8, там 0,8, тут 0,8. И сколько получается? Правильно, 22 миллиметра, 2 сантиметра, 2 миллиметра. Правильно я посчитал? 8, 8, 16 и плюс 8. Отставить, 20, вот это счетовод, 24 миллиметра получается. То есть это все в целом пирог. А я-то буду варить только крышку. И поэтому здесь 0,8, там единичка. Там, соответственно, на 2 миллиметра больше. Ну и металл, давайте согласимся с тем, что он свежее, чем вот этот. Хотя, не знаю, как тут палка о двух концах. Не знаю, как быть, но мне сейчас, на самом деле, чтобы не высверливать вот эту еще всю зону, мне проще вот так резануться. Вот так. Чирик-чик-чик. Вот этот сапог забираю, сюда его внедряю и провариваю, затем гоню дальше эту доску и стыкую ее уже вот с тем, с той задней аркой. Это, мне кажется, лучший вариант, нежели вот здесь вот это все сверлить, потом вот это все зачищать. Лишняя работа. Захера. Ой, извините. Дети, пожалуйста, ушки закройте. Козе баян не нужен, короче, в этом случае. Так что, да и вообще ни в каком случае козе баян не нужен. Продолжение видео. Перемотали, смотрим дальше. Че, кручу-верчу я эту запчасть. Вот эта вот запчасть тоже мне пригодится. Сейчас ее также надо будет зачистить всю по периметру, где она стоит на сварных вот таких точках, которые, соответственно, не видно, не слышно под таким слоем, под такой шубой герметика. Или, но это уже такой, он прям плотный, как антигравий. Откалывается прям частями вот такими вот баребухами. Что побольше срезается, я их вот сюда сразу в печку потом. Сейчас буду снова сверлить. Но здесь я, слава всем автомобильным и нашим богам, тут я смогу подлезть сверлом специальным для высверливания сварных точек. Потому что, еще раз повторюсь, такие сверла, вот эта пачка, это я их просто уничтожил, даже не рассверлил 10 дырок. Я не знаю, с чем это связано. Может, я дурак, может, лыжи не едут. Может, держу как-то неправильно оружие вот такого массового поражения для
сварных точек и всего остального, чтобы дырки сверлить. Ну ладно, сейчас это высверлю, потом к той приступлю. Что-то сверлю, здесь вот отсверлил. А тут держит собака, за что не пойму. Надо сейчас более детально еще посмотреть. Блин, вот здесь что ли где? Сейчас найдем. Потом еще раз говорю, вот эту надо всю будет. Да, и непонятно, где тут ее сверлить-то. Кто подскажет? Вот здесь даже Япономарка зацвела. Высверлил. Ну, хоть что-то радует меня. Ай, какая запчастюлечка хорошенькая. Хорошенькая моя. Вот так вот разговариваем с железяками. Не, кайф. Вот это зачетненько. Сейчас туда приступаем. Ну и здесь, в принципе-то, все довольно-таки неплохо выглядит. Тут разорвало. Ну, бывает. Бывает. Переключаемся сюда. Или сюды. Сюда переключаемся. Тут-то я обрадовался, да? И сразу обломался. Это все херня, что я тут высверлил. Самые косячины-то, ребят. Вот здесь как я буду все это, блядь, дело сверлить. Это вообще... Подъемник, конечно, это великая сила. И в малярном, и в механическом смысле. Да, что-то надо как-то лежа тут. Тут у меня вообще шуруповерт уберется. И я с ним вместе, да? И куда мне? Худеть надо. С ямы не подлезу, яма короткая заканчивается посередине гаража, а у меня как раз, ну, плюс-минус. Ну, мне надо под прямым углом держать шурик. А под прямым с ямы не получится. Там по диагонали чуть ли не в 45 градусов. Вот так вот, друзья мои, товарищи. Да, вот это только разгон. Разгоняешься, ничего с места не сдвинулся, а ты вот ходишь вот так, все присматриваешь, прицеливаешь, примеряешь, что, где тут, кто, кого, куда, как лучше сделать, чтобы потом не переделывать. И так проходят дни, недели, месяцы, года. Да, я целую небо, а оно льет воду. Ладно, едем дальше. Решим, но... Все надо складывать, кубатурить в голове своей. Решил немного отвлечься от этой стрёмной головоломки. Да тут головоломки-то в принципе и нет. Здесь головоломка вся заключается в том, как сделать. По удобству. Нет удобств никаких. Заниматься такими глобальными работами. Все, блин, лежа, косо, криво, блин. Раком и по-всякому. Но это все Камасутра, которая пишется вот здесь изначально. Тут такой Камасутры вы не найдете нигде. Это вот самое лучшее гаражное. И чтобы отвлечься от этой Камасутры, я решил сделать распаковку. Распаковочка вот такая. Видно, что здесь металл дальше надо тоже еще будет подрезать. Ржавый. О, брат, это что такое? Это что-то такое. Где у нас ковшара? Творческий беспорядок, конечно, на максимальном уровне. Хотя нет, это еще не максималка. Бывает, что даже ногу некуда поставить. Здесь тоже все шевелится. Ну-ка, где ты? Иди-ка сюда. Че, как всегда, Ваня нашел клад. Эй, бля, хороший клад. Пол лопаты. Да, тут через дыру задувало вот всю грязь. Не, это я уже снял. Ну да, оказалось бы, да, снаружи. В идеальном состоянии порог. Ну, здесь вот
Видите? Все кайф. Не, дальше-то там чистенько. Ну ладно, посмотрим. А что тут? Что тут у меня? Ну здесь уже вот так вот. Это тут с предыдущего вскрытия. О, блин, что, не допилил, что ли? Ну-ка, иди сюда. Я тебя руками смогу вырвать. Смогу. А тут кто-то поработал. Это пена. А на пене шпатлевка, ребята, это не металл. Ну, наконец-то я нашел своих друзей Перекупов. Работали они тут мастерски. Смотрите как. Тут металла-то и нет. Еще бы тут порог не провалился. Это шпатлевка, ребят. Леха, привет тебе. Смотри, какая красота. А я думал, уже не дождусь таких веселых. И дальше вон она. Молодцы, блядь, товарищи. Молодцы, сейчас подпилю здесь еще. Че, друзья, ужасы нашего городка продолжаются. Вскрыл я с горем пополам вот эту вот канитель. Тут я эту часть высверлил, которая будет новая. Кстати, металл такая здесь единичка, похоже, прям мощный. Отсюда высверлил все аккуратненько. Ну, где-то зубильцем пришлось подбить. И буду внедрять сюда. Тут, конечно же, вообще, ну, тут мясо. Тут просто, хотя еще вес есть металла. Ну, скорее всего, тут больше грязь, чем металл сам. Вот, смотрите, что тут происходит. Вкусняшек сколько. Ваня опять накопал. Любит вот такие автомобили. Или они его любят. Такая вот красивая картина, ребятки. Как, в кавычках, конечно, красивая. Но если бы товарищи Перекупы не надули сюда пену, а сделали все по уму, конечно, можно было это дело все сохранить в более достойном состоянии. А тут вон у нас такая вот картина. Но это все буду тоже там высверливать сейчас. Здесь максимально неудобно было высверливать все это дело. Где-то болгаркой даже подработал. Не подлезть сверлышком. Как давишь прям. Прижимаешься сюда грудью и сверло наставляешь. Потому что на него надо приложить определенные усилия, чтобы оно высверливало. Здесь я вот такую латочку придумал. Прям внахлёстик. Точечно приварюсь. Затем грунтану и шовным герметиком все это промажу. Будет счастье вместо этой дырды. А тут сейчас все вычищаю пока, ребят. И дальше прикидываю, что у меня тут получается. Тут я в стык прям буду все это дело сваривать. Вот так вот. Вот что. Идеальный вариант получается. Здесь надо кусочек пола еще заводить, потому что там тоже херобора. А здесь поверху, да, как будто бы все и красиво, хорошо, чистенько. А нет, внутри, смотрите, что происходит, ребят. И вот как вот угадаешь ты, да? Машину накрасил, а она опять цветет. Вот почему все это происходит. Ну, блин, года, что вы хотели? Поют романсы. Можно было бы вот так только латочку вырезать. Хорошо, что я по максималке ее срезал. Тут я запчастюльку высверлил, выпилил. Вот такая вот получается. Такой сапог сюда станет. И здесь аналогично вот эту какашку тоже высверлил.
точечно и выпилил. Да, усилитель здесь еще довольно-таки неплохой. А это вот ремонт товарищей, которые нам не товарищи. Так, норм. Здесь норм. Да, говнеца, конечно, там много еще. Я уже ковша 2 выкинул. Пол ведра-то точно, но еще не меньше будет. Так. Да. Блин, дело, ребят, прям очень туго идет. Все никак с мертвой точки не сдвинусь. Даже сварной аппарат еще сложен аккуратненько. Все везде прицеливаешься, подстраиваешься. Плохо высверливается это дело. Прям тяжеловато. Хотя сверла есть и новые, есть и точеные уже, но со скрипом все идет. Разогнаться не могу. Так, а это запчастюлина. Ну-ка, теперь примеряемся. Буду сваривать, варить в стык. Вот так вот. А вот здесь вот так вот должно быть. Вот так вот. Блин, тут чуть-чуть промахнулся. Придется поднапаивать. Ну ладно, это все не беда. Мне еще нужно все максимально аккуратно высверлить вот эту часть и поддомкратник. Блин, а тут сверлить, не пересверлить еще. Ладно, едем дальше. Ребятки, вот такой вот конструктор Лего. Надо будет сочинить вот здесь. Ну вот еще усилитель я решил отсюда высверлить. Уже высверлил практически. Тут я вот так прям жестко пильнусь. И вот сюда сварюсь. Потому что все, что выше, там все в довольно-таки хорошем состоянии. Здесь будет шовчик. Тут не принципиально, не видно. И вот эта резьба, которая у меня там кончилась. Помните, да? Где она у меня тут завершила свое... Вот. Ну тут ничего живого нет вообще. Здесь обрыв произошел. Это типа пол коробки порога. Ну, мясо. И я к чему видео-то еще тут чуть-чуть заснять. Окститесь. Вот это вам не усилитель. Ну, как бы это усилитель, но он не дает вам права ставить сюда домкрат. Домкрат вот сюда, если у вас порога нет в этом месте, да, под домкратником, как в этом случае в автомобиле. Лучше уже вот в тот лонжерон, более сильный, чем сюда. Сюда либо повисли, либо ставили, пытались поставить домкрат, и в связи с этим весь вот этот так называемый усилитель, соединитель, больше, наверное, он как соединитель, а не как усилитель. Вот, это простая крышка, которая сюда идет. То есть вот так вот. И она сращивается внутри элементарно вот здесь с полом. Все, на этом ее усилие заканчивается. Это не усилитель. Поставите сюда домкрат, сразу у вас все замнется, промнется. Но это будет очевидно, когда вы будете поднимать домкратом. Если не посмотрите, то ждите вот такой неприятной беды. А здесь... Ладно. Слов у меня нет. Энергию уже... Я еще ничего не сделал. Ничего не сделал. А кровь она мне свернула. Творческий, как всегда. Это я еще чуть-чуть приборняк сделал. Ну что?
Тут все вскрыл, уже варить начал, наконец-то приступил к сварке. Сначала внутряху хотел точками, потом все-таки решил сплошнячком, причем с двух сторон пройти, но здесь так вот еще пока не подготавливал, не зачищал, так как обнаружил еще вот здесь, смотрите, что, блин, я так до крыши дойду реально с этой машиной. Ну, в принципе, я знал, на что иду, ну, знал, что тут трындец, сколько времени она у меня заберет, эмоций, сил. Че, тут я крышки все высверлил, я вам показывал уже этот конструктор. Усилитель тоже. Усилитель, скорее всего, поставлю оригинал. Здесь пол не подошел от слова совсем. Все изгибы, все остальное, все другое. И здесь вот по порогу тоже идет дополнительный усилитель. А в этом пороге нет его. Я так понял... Сначала гадал, думаю, может, японцы решили облегчить вариант автомобиля, либо чтоб наоборот он сложился проще. Нет, они, видимо, это праворульная машина. Ну, не видимо, уже точно знаем. А этот левый руль. И здесь для водителя дополнительную защиту сделали вот этого сапога. То есть вот здесь усилено больше. Я думаю, что с той стороны вот этого усилителя нет, который мне очень сильно мешал бы высверливать усилитель, но его высверливать не пришлось, так как его здесь, ребятки, не осталось. Вот это все, что от него осталось. Это, ну, здесь вот это рожки да ножки от этой машины. И это только я вот уже вот эту кучу наработал только с этого сапога. Дальше я, ну, продвинулся вот на ту дырку и то заглянул туда, заплакал и уехал домой. Да шучу, конечно. Здесь сейчас ночь уже, варить не буду. Близко к трубкам, вон к тем. Я там уже варил. И загорается вот эта билиберда, которая обработана по низу вот этой хероборой. Она горит. Одному вообще несподручно варить. И очень страшно. Хоть и огнетушитель, все припас обязательно, кто занимается этим делом. Здесь я точками поставил, затем все это подпилю и шовничком с двух сторон пройду. Будет здесь счастье, это все нормально. Здесь придется как-то вот эту крышку я уже в принципе подогнал. Она у меня здесь даже по сварным точкам идет. То есть вот так все идеально будет. Но я ее сейчас варить не могу, так как мне сначала надо здесь кусок наварить, затем внутри все обработать, еще раз зачистить, обработать все эпоксидным грунтом и только после этого наваривать вот эту крышку. А так как сегодня опять целый день прошел, практически не сдвинувшись с места, но наконец-то я хоть сварку запустил. Варить еще, ребят, это кажется, есть умники, которые сварочный аппарат держали только в идеальных условиях, там, да, и электродами они варят, еще чем-то, которые поставили табуреточку себе, заварили чайку и начали шпалу варить, 20-миллиметровую, да. Здесь металл местами, который вы не можете срезать, есть гниловатенький. И вот в этих условиях у меня сейчас коленки к концу дня, ну уже ночь скоро будет, как у Мэрилин, наверное, красная, блин. Я тут по-другому никак. Да, у кого есть подъемник и там более идеальные условия, можно поднять автомобиль и варить его, да, поднять, опустить как надо. Но подъемник занимать на месяц с лишним, это тоже, поверьте, то еще удовольствие. Поэтому такие автомобили практически никто уже не берет в ремонт. Ну, люди, которые вышли на определенный уровень. Мне вот, честно, уже тоже неприятно. У меня столько мелочевки, я на ней выехал бы уже 2 раза, а то и 3 больше, чем вот здесь взял. Не возьму. Ну, а что делать? Пообещал и надо делать, ребят. Ну, неприятно, прям вот внутри все кипит, особенно когда что-то не так идет. Говно закипает моментально. Ладно, извиняюсь, опять я тут плачусь вам. Остыло вроде, все остыло, можно ехать домой.
Завтра продолжим. Что сказал, и 100 пудов еще что-то найду. Иногда, ребят, даже минимальный шовчик, видите, я в кого превратился? Минимальный шовчик, на него можешь так извернуться и потратить столько своего здоровья и времени, что этим делом ты просто думаешь, больше и не будешь никогда заниматься. Ну, а кто-то приходит там, да, поковырялся что-то пальчиками, еще что-то где-то посмотрел. А что тут делов-то? Раз, два, блин, все, 3-4. Вот, с одним сапогом 2-я неделя пошла. И я только-только начинаю со скрипом с места страгиваться.